Всем привет, с вами я Ариша, и вы на моем канале Ариша И сегодня я снимаю видео неделя влогов. День четвертый, четверг. Давайте начнем. В общем, ребят, короче говоря, не успела я прийти со школы, вот только пришла, и меня ожидал сюрприз. посылочка от Талюшеньки. Привет, если ты смотришь это видео, а ты его наперника смотришь. Вот я сейчас вам быстренько что-то покажу. Тут лежат пакеты, которые я уже... Ну, не нужно, короче. А потом вот тут такой огромный пакет конфет, пирожных, короче, разных сладостей. Вот он тут в этом пакетике только это уже было от моей тети подарок. Это вот такие вот конфетки разным Дедным Морозом, со снеговиком, снеговичком, Дедушкой Морозиком, ангелочками, нишками. Вот такие вот еще конфетки. Чокобой, Орион. Также от Тали у меня пришло вот еще такие вот конфетки, московские конфеты. Доктор Пеппер. Коробочка с чаем. Вот четыре вида шоколадок вдохновения. Колготки. И вот такое вот прекрасное украшение. А я сейчас буду снимать обзор на эту посылочку, но выложу я это видео с обзором на посылочку и пробуем вкусняшки, как бы, короче говоря, только на следующей неделе. И да, ребят, хочу извиниться, что иногда я буду говорить в нос, так как я немножечко сейчас заболела на сегодня утром, но со мной все в порядке, я хожу в школу. В общем, активно, слава богу, здорово. Ну, извините, если немного буду говорить в нос. Ага, по нашей уже зародившейся традиции расскажу про немножко школьной деятельности. Короче говоря, нам задали очень мало уроков, чему я достаточно очень рада нам задали только русский и литературу. Сейчас объясню немножечко про русский. Вот русский нам задали вот это упражнение. Я сначала подумала, когда вот только села делать, ой, да блин, легкотня ты какая. А на самом деле это деформированный текст. Нужно было еще выделить в вот тут выделенные слова, видите? И нужно было в этих словах, вот уже в списанных, выделить окончание и падеж. А также из второго предложения, вот этого она живет на высокой вершине ели. Не пишите из второго предложения, вот словосочетание. Вот она что делает, живет, живет где? На вершине, на вершине какой? Высокой, на вершине чего ели? Запятая, запятая, запятая точка. Вот, вот так вот. И, кстати, я придумала заголовок королек, потому что там про птичку такую. Вот, Брайер. А сейчас немножечко про литературу. А, нет, это а двойка. Я просто торопилась. Короче, не важно. А, так, мы про литературу. Вот, и по литературе нам задали пересказ. Уже задавали пересказ сказки «Серебряная копытца». И у меня уже, короче говоря, все сделано, и я не буду просто делать. Вот так вот. Я так решила сама. Вот. У нас сегодня была технология, и я сделала вот такую вот упорот птичку, цыпленка. Мне за него поставили 5, Если честно, думала, что мне за него поставят 4, потому что неаккуратно. А, и вот из-за лапок и из-за перьево поставили 5. Ура! Вот такой вот жирненький, желтенький с фиолетовым крылышком птенчик. А также вот тут крепешочек, бородушка, клювик, лапы. ножки Перышки. И надпись с Новым Годом. Да, эпично. Эпично нелогично. Да. У нас еще завтра будет логическая математика. Ура. Это такая внеурочная деятельность, дополнительный урок. Вот на тетрадочка, и я вам кое-что еще покажу. А тут, короче говоря, мы решаем разные логические задачи, подготов... готовимся к экзаменам в разные логические задания. Короче, много всего. Ну так вот, доктор Пеппер. Я просто его тут еще немножко не допила, и он у меня остался стоять тут. Сейчас я буду пить вот такой вот горяченький какао. С зефирками мини машмеллоу, который мне передала Талюша. О, какие они прикольные. Я обожаю какао с зефирками. Это, наверное, от меня мой самый любимый напиток. Ребята, вы не представляете, как хорошо пить такой какао с зефирками. Вот, зефирки дают. Сейчас буду раскрашивать вот такую раскрасочку с вкусняшками. мастера и кушать пирожное Тимми. Так выглядит пироженка с малиной и сливками. Вау, как красиво. Надеюсь, хоть вкусное будет. Малинная и сливки. вот он. Пирожка Тиня. От него очень сильно пахнет малинкой. Ммм, серьезно вкусный. И да, ребят, небольшая инфа. Сегодня у меня должна была быть акробатика, велосипед и акробатика. Но я на них не пойду, так как я очень сильно заболела. И я еще не пойду завтра в школу. В общем, да, но уроки я на всякий случай сделала. Пожирательница зефирок. Катя, пожирательница зефирок. Найс. А вот и Талечка, я сейчас с ней разговариваю. Привет-привет. Смайл, привет. таля 10. Поздоровайтесь. Вот она мне тут рассказывает про художественную школу и про математику. А я сейчас себе нарисовала вот такой вот арт-бани. Ну, на этом все. Всем пока. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Всем пока-пока.